Это было первым условием встречи. Ни про город, ни про улицу, а тем более дом никто не должен узнать. Ну а то, что он затаился где-то на юге России, вряд ли сейчас было секретом. И ведь поначалу казалось, вот она правда, впервые из жизни беглого президента. В гостиной и в комнате на втором этаже люди с деловитыми лицами. Значит, он не один, у него по-прежнему есть какая-то свита. Дом не маленький, несколько спален, есть спортзал и даже бассейн. Ну, то есть, вряд ли скажешь, прозябает в полной нищете. Только вот на всех этих просторах никаких признаков жизни, ни одной книги, ни фотографии. Это выяснится уже совсем скоро, в тот самый момент, когда появится сам Янукович в окружении двух сыновей охраны. Этот особняк не его. Это очередная нейтральная территория в стране, которую нельзя назвать ни чужой, ни своей. Сейчас внизу экрана должен появиться титр. Виктор Янукович. А вот дальше что должно быть написано? Звали президент, но мы вас лишили пенсионерам, вроде как вы пока не являетесь. Кто Президент Украины, который четыре года управлял государством. Тут же он, конечно, скажет и про реформы, и про то, что при нем Украина не была такой, как сейчас, с разорванной в клочья экономикой. И во всем этом почти утонет главная деталь. День и час, когда был заведен механизм Майдана, и важное признание, никаких переговоров во время протестов, по сути, не было. Саммит в Вильнюсе, где нужно подписывать соглашение, я его не подписал. Эта реакция ответная была отрицательной. Появился Евромайдан, пошли провокации, а последующие переговоры в этом направлении, они, в общем-то, были нерезультативные, не неэффективные, фактически никто разговаривать с нами не стал. Что же нам оставалось делать? Все то, что происходило, это был проект, его цель – свернуть власть. В этот вечер Виктор Янукович не мог, конечно, не знать, что через день в Киев съедутся лидеры разных европейских стран, чтобы отметить годовщину расстрела Майдана. И вот ведь, кажется, самое время сейчас рассказать в мельчайших деталях, кто готовил этот самый проект его свержение, почему США втянуло в это Европу, и как Америка пыталась давить бесконечными телефонными звонками и неожиданными визитами, когда он был еще президентом. С вами пытались о чем-то договориться? Ведь цветные революции возникают тогда, когда возникает неугодная власть кукловодам, которые устраивают эти цветные революции. Вот вы были неугодны? Я, я думаю, я думаю, что это была ошибка э, Соединенных Штатов э, в оценке той власти, которую я возглавлял. Все, что произошло потом, после того, как э, я ушел из этой власти. Я не думаю, что это пошло на пользу Соединенным Штатам и Европе. Я не думаю, что им нужна была такая война, такие экономические потрясения, ведь они касаются не только Украины. Бесконечные кадры войны, фото на которых все ее ужасы и потоки новых разоблачений. Все это, даже находясь здесь, в нескольких десятках и сотнях километрах, нельзя не заметить. И вот они, последние обвинения в адрес Януковича. Украинская МВД объявило его в розыск за причастность к тому самому первому кровопролитию на Майдане 20 февраля. Он же знает, как это было, и муж есть чем на это ответить. Несмотря на то, что меня провоцировали, провоцировали правоохранительные органы на ответные действия, все-таки никто Майдан не разогнал с оружием, танками, бронетехникой и так далее. Так как к этому меня подталкивали. Я стремился к миру, не допущению кровопролития. И мне власть ценой крови не нужна была. Поэтому я согласился. 21 числа, подписывая соглашение с оппозицией, я согласился на досрочные президентские выборы. Я согласился на целый ряд решений. Нужно ли сейчас еще раз вспоминать, сколько часов действовал этот самый подписанный документ с оппозицией? Известно и что было дальше. И вот тут снова всплывает этот важный вопрос. Нет, не о том, что он делал эти 365 дней, не о том, что он думал, когда у всех на виду копались в его резиденции. И даже не о том, почему, имея много чего на нынешних политических деятелей и олигархов, он молчит, словно рыба. Вот тогда вы выбрали этот путь бежать из страны. Не было бы лучше, вот как вам сейчас кажется, если бы вы остались э, в Украине, если бы вы остались со своей страной, с народом пережили бы горесть поражения, но тогда бы вы имели, наверное, больше политический вес. Понимаете? Вот этот вопрос, этот вопрос. Я, я вам скажу так, что для меня полной неожиданностью было то, что они пошли. К я, когда принял решение снять конфликт. Они что хотели? Они хотели или поиздеваться надо мной, или убить меня. Легким, как говорят, пойти путем. Легализовать свою власть. Я решил этого, этой радости им не предоставить. Я думал, что я сделаю все, чтобы не допустить кровопролития. Неважно как. Но я не допущу кровопролития. Я лучше уйду из зоны этого конфликта. Пусть они попробуют эту власть. Посмотрим, чем это закончится для них. Я никогда не думал что они откроют войну против собственного народа. Я не думал, что в этом плане они найдут поддержку Европы, Америки и войну в войну будут фактически втянуты эти страны. Теперь, зная о том, во что это все вылилось, вы спустя год, глядя на тот день, э на ту ночь. Э вы бы э, приняли другое решение? Я вам скажу так. Всему свое время. Всему свое время. Всему свое время это о чем? О том, что когда-то, но не сейчас, мы все-таки узнаем всю правду? Или о том, что жизнь не видеопленка, ее не прокрутишь назад? А может, он имел в виду это? Его поступок рано или поздно забудут. И оправдываться уже будут другие. Куда не тратят деньги? Столько денег выделяется на войну. А ведь оружие, боеприпасы берутся со складов. Склады ведь э, с оружием и боеприпасами в Украине забиты были битком. Мы не знали, куда их девать. Нынешняя власть практически ничего не сделала из того, что было принято на Майдане. И сегодня их посылают на войну для того, чтобы их не вернуть сегодня в Киев. Они же вооруженные, и они отказываются сдавать оружие. Поэтому перед ними есть страх. И ведь для этого самого разного страха, как всегда выясняется, нет исключений. У меня бессонная ночь. Я очень хочу но те угрозы, которые постоянно льются, там, открытие новых каких-то уголовных дел, надуманных, попытки доказать э, то, чего не было, вначале говорили одно, сейчас другое. Уже забыли за э, там, счета, потому что никаких счетов у меня никогда не было за рубежом, и никакой собственности никогда не было. Я, конечно, ищу способы как защищаться, ведь я же не один. В конце по президентской привычке Виктор Янукович решил обратиться к народу Украины, но тут же поправился. Не ко всему, а к той ее части, от которой зависит решение. Остановите войну. Побойтесь Бога. Подумайте о своих детях. Подумайте, как с этим можно, с этой болью и с этим горем жить дальше. И вот тут уже не было никаких сомнений. Это, наверное, было единственным, о чем он позволил себе говорить искренне. Через пару минут, как ни крути, но все-таки бывший президент Украины скинет пиджак, словно он и есть то самое напряжение от вопросов, на которые он то ли пока не может, то ли не хочет отвечать. И исчезнет. И ведь кто теперь знает, надолго ли?